найдешь, а вдруг она ложная, ложная. Найдешь обманную, но в суматохе дней нелегко, нелегко разобраться в ней. Впереди от вас вьюга, и ливни хлещут упруго, и звезды мчатся по кругу, и шумят города. И видят люди друг друга, проходят мимо друг друга, теряют люди друг друга, а потом не найдут никогда, никогда. И видят люди друг друга, проходят мимо друг друга, теряют люди друг друга, а потом не найдут никогда, никогда, а потом не найдут никогда. Но я не могу! Потому что... Я Давай. сидел Да. и думал до последнего, если Полина Гагарина не повернется к ней, Ах, ты вот то так это решил сделаю зайти. я. Не, это правда. Ну, Дамы просто- вперед! Дамы, да, Дамы нет, вперед! нет. Как Нет, вас зовут, просто, ребят, вы мадемуазель? перекладываете всю ответственность на женщин. Это ужасно. Меня зовут Анна. Ты моя... Мне 7 лет, я из города Минска. Молодец! Еще раз ручонку, вот так и будем идти. Потому что, знаешь, да. Конечно. Вот она, вот моя девочка. Потому что я люблю помимо голоса, помимо фантастического обаяния, таланта, который я чувствовала спиной, еще я почувствовала в тебе то самое качество, за которое я особенно уважаю артистов. Это вот это качество бойца, которые до конца дожимают. И вот мы так долго не поворачивались, и я сидела уже, думаю, ну вот еще. И поняла, что там стоит настоящий боец. Так что моя кошечка. Я поздравляю тебя, ты в моей команде. Она не захотела нас обнимать. Даже не имело смысла. Да, Поворачиваться даже не имело смысла, понимаете? Даже не попрощалась с нами просто. Просто проигнорировала Такая- нас. Полина, да. а что за... Ну, котенька, не просто так пела. Ну. Слушай, ну, ты понимаешь, и собака помогла. Мишка. Мишка, да помню, я помню. Ты такая молодец. Держи пингвина. Поздравляю тебя с тем, что ты на проекте. Спасибо. Добро пожаловать на шоколадную фабрику. Тебе спасибо. Спасибо, девочки. Отдыхаем пока. Счастливо.